Всем привет! Появился у меня небольшой проект по восстановлению опеля. Левую сторону уже сделал. Арки не за дверей, порог. Но правая сторона получилась хуже. Вот заднюю арку сделал. Надо порог снимать, а мешаю двери. И хочу показать, как я снимаю двери. Страхуем чтобы когда завесы будут сняты, дверь не упала. Фишка передняя. Вот этот флажок отодвигаем влево и поворачиваем против часовой стрелки. Вот, фишка снята. Так. Т-40 откручиваем. Стопор и вот эти два штырька. Я их уже выбил. Как я сделал? Верхний штырек проблематично сбить, потому что мешает сама дверь. Что я сделал? взял болт, ну это для обратного молотка, ну по сути я без него и справился, приварил шайбу, вырезал по диаметру направляющий паз, немножко усилил по бокам и, смотрите, вот так вставил и лупил по этой части вот так он пошел ну я вам хочу сказать что сложно был сильно зажат и нижний рассчитывал обратным молотком типа цеплять обратный молоток отсюда и выдергивать но оказалось что тоже по шайбе снизу бьешь аккуратненько и штырек выходит теперь задняя дверь это задняя дверь. Фишка снимается. Вот фишка, вот колечко синее. Берем его, нажимаем, нажимаем это кольцо, и центр достается. Сейчас покажу, как эту завесу буду верхнюю выбивать. И один из важных моментов – это направляющая нижняя. Смотрите внутри грязь уже как камень. То есть, перед тем, как выбивать, обязательно прочистите внутрянку. Потому что вот эта грязь, которая внутри, не дает сжаться этой направляющей.